Ну как это? Он же запустился, работает нормально. Блядь, не знаю, но у всех заводится и чё. А что, прям если заведется все пиздец, прям работает? А, нихуя себе, на тебя еще ни за что не делает. Видите? Кто? Видите? Ну ты же снял эту хреновину. Вот эту. Угу. Не отойти? Или тебе так удобно? Мне вот точно с тобой повезло. Даже у Машки на любимой нет таких бобок. Ой, этих баночек. Мышц. Блять, как надо расслабить. А это вообще нормально, что так все это торчит, да? Что это вот все размотано? Ну хочешь смотай. Да нет, спасибо. Я боюсь что-то. Бля, странная залупа. Да, я тоже нихуя не пойму, что волосами. Какой-то ж должен быть. Егор, аккуратно. Ну сейчас что-то будет или что-то такое есть. А что стучит? Да это где-то здесь. Да? Ну вот где-то здесь, рядом. Это не трогай. Горячая. А может отсюда? Нет, вот здесь, ты не слышишь? А может отсюда? Здесь, вот зацепило. Ну зачем отправлять? Здесь не стучит, там стучит. Да, Ну там больше звука. Я пошла проверять. Проверяю. Вот здесь больше стучит. И там куда идти? Он где-то либо здесь, либо здесь. Мне кажется, здесь. Блядь, ну вот тут уже, блядь, реально вот так вот здесь что-то стучит. Или вы... здесь, да? Ну да, или, а вот тут послушай, вот больше звук. Вот где-то между вот этим. Нет, может либо здесь? А какой вот этот будет? Там на телевизоре все время находится. Но как она звучит, мне не нравится. Вот я не могу понять, это вот прям верхней части двигается? Или вот здесь? Только не дозвоняется очень горячо. Вот где-то здесь.